Лекция называется так, неофициально «Сейсмология для чайников». Еще бы знать, как крутить. Ну, основные задачи сейсмологии нетипичные, всем известны. Изучение землетрясений, вулканов, цунами, внутреннего строения Земли, сейсмическое реагирование территории, обеспечение сейсмостойкого строительства, контроль за ядерными испытаниями. Но это все типично, это все попсово, это все всем известно давно и немного надоело. Поэтому моя сегодняшняя лекция будет носить научно-популярный характер и будет рассказывать о не совсем обычных стандартных сейсмических событиях, изучением которых, тем не менее, занимается в нашем институте. Ну и для начала о сейсмических приборах. Это те инструменты, которые нам помогают, собственно, и заниматься сейсмологией. Сейсмические приборы. Вот это принципиальная схема сейсмического прибора, то есть жесткое основание, на котором закреплен прибор, тяжелый маятник и датчик для измерения горизонтальных движений и вертикальных движений. В современном мире это выглядит так, вот здесь расположены все эти датчика, очень компактно и красиво. До появления цифровых приборов или прибора аналогового, вот это вертикальный сейсмометр Голицына, он записывал на барабан с бумажной лентой, и на выходе мы получали вот такую сейсмограмму. И все, что можно было сделать с этой сейсмограммой, это посмотреть время прихода сейсмической волны и ее амплитуду. Сейчас вот у нас такие красивые сейсмометры. Вот такой сейсмометр у нас стоит в Куяве, это Trillium Post Home 120 секунд. И мы на выходе получаем цифровую сейсмограмму, которую тут же можем обработать, сделать спектрограмму, построить спектр, посмотреть частоты излучения. По всему миру расставлены сейсмические станции. Вот эта схема глобальных сейсмологических сетей. Каждая звездочка – это сейсмическая станция. Кроме глобальных сетей сейсмических станций существуют также региональные, это желтые, это станции Байкальского филиала, и локальные сети, это, кстати, станции Бурятского филиала и физическая служба РАН. О сейсмостанциях мы договорили, и теперь зададимся вопросом, что они пишут, эти сейсмостанции. Эти сейсмостанции записывают сейсмические волны. Вот здесь приведена сейсмограмма, это запись на многих станциях для филиппинского землетрясения с магнитудой 7,5, которое произошло 21 января этого года. И здесь мы видим, что запись землетрясения, она не какой-то там один пик, она достаточно сложная и разбивается на несколько частей. Вот здесь можно посмотреть это в большой развертке. Что это за части? Вот этот первый тип волн, это продольные волны, волны сжатия, растяжения. Вторые волны пришли, это поперечные волны или волны сдвига. И третий тип волн, это поверхностные волны. Все эти волны имеют разную скорость, разную поляризацию и свои свойства. И теперь зададимся же вопросом, что все-таки пишут сейсмостанции. Перефразируя известную песню, ничто на Земле не проходит бесследно, все зарегистрирует хороший сейсмометр. Сейсмостанции пишут все. Вы идете, вы едете, случилось землетрясение, упал камень, пролетел сверхзвуковой истребитель, это все запишут сейсмостанции. И вот здесь пример. Так называемые лидотрясения. Треснул ледник, сейсмостанция это запишет. Пролетел истребитель, сейсмостанция также это запишет. Произошло землетрясение, произошел взрыв, произошел ядерный взрыв или просто произошел упал камней. Это все будет отражено на сейсмограмме. Ну и посмотрим, вот это наш полигон Гвоздейка, установлена станция. Я фотографии, которые я показывала, и вот это пример суточной записи. Вот здесь выделено землетрясение, которое произошло в декабре в заливе Провал Ледяного. И смотрим дальше на сейсмограмму, видим какую-то вот такая прямая тонкая линия, ничего там нет. И правда, сейчас мы рассмотрим два этих кусочка более подробно. Вот это сама запись землетрясения, как мы помним, это продольные волны, это поперечные волны. А вот это кусочек, который казался нам прямой записью. На самом деле, это не прямая запись, она содержит очень большую информацию. Это называется микросейсм. Что такое микросейсм? Микросейсм – это опять же все. То есть это и волны от далеких землетрясений, это техногенная активность, это приливные волны, это ветер. То есть абсолютно все, что оказывает влияние на земную поверхность, входит в состав микросейсмических колебаний. Но вот рассмотрим мы поближе. Вот здесь запись нескольких суток. Это микросейсмы на различных станциях. И видим периодические колебания, которые зависят от метеорологических, от климатических погодных условий. Здесь также микросейсмы большей развертки, и здесь запись несколько секунд. И видим, что никакой прямой линии нет, постоянно идет какой-то процесс, и Земля живет. Это послужило основой для создания охранных систем на основе технических датчиков. Человек идет, вот это шаги человека. Незаметно не пройдет никто, невозможно так пройти. Возле Култука, возле
трассы была поставлена сейсмическая станция, которая записала трафик движения. Большие пики проходили фуры, маленькие пики — это легковые автомобили. И вот здесь на развертке сейсмограмма записи движения легкового автомобиля и движения поезда. И, видимо, они очень сильно отличаются. Вот тут даже можно заметить, как усиливается амплитуда колебаний на стыках. Микросейсмы, они полезны не только для красоты, не только для охранной системы, они также используются при микросейсмическом зондировании. Вдоль профиля расставляем сейсмические станции, строим ашевые отношения, это отношения спектральных амплитуд горизонтальных и вертикальных компонентов, и получаем разрез. Вот эта граница между осадками и мерзлотой. Почему появляется эта граница? Разное наполнение, то есть осадки более рыхлые, мерзлота плотная, у нас возникает граница, а каждая граница — это плюс одна степень дополнительной свободы колебаний. Происходит усиление колебаний, мы видим пик на диаграмме ашевые отношения, и мы видим вот эту кривую, которая показывает границу мерзлоты на нашем профиле. И все это очень хорошо согласуется с сейсмом и электроразрядом. Также человеческая деятельность. Вот эта сейсмограмма, записанная в университете Барселоны во время матча Барселона-Пари Сен-Жермен. И вот эти пики — это момент гола. Зрители бесновались, кричали «Ура!», топали, гудели. Первый гол, второй гол. Ну и самое большое ликование — это, конечно, шестой гол, 6-1 в пользу Барселоны. Но вернемся ненадолго к землетрясениям. Землетрясения, они не такие типичные, как казалось бы. На самом деле землетрясения способны еще и производить звуковые волны. Это пример барограммы для кундунского землетрясения. Что такое барограмма? Это колебания, низкочастотные колебания воздуха. Вот они записаны для этого землетрясения. О чем они говорят? Сейсмические волны от землетрясения настолько сильные, что они могут колебать рельеф, то есть вступают в взаимодействие с топографией, и в результате у нас горы колеблются с низкими частотами, и получается инфразвук. Но очень интересно, что инфразвук может быть не только в эпицентре землетрясения, вот здесь черными мелкими точками, если вы видите, показаны источники инфразвука. Вот это инфразвук в эпицентре, а вот эта большая длинная гусеница — это инфразвук от вторичных источников, это колеблется горный рельеф. Примеры этого также и у нас в Байкальской лифтовой системе от землетрясения на Аксугуле, на станции инфразвуковой Торы, был зарегистрирован инфразвук, источником которого послужила горная перемычка. Также для землетрясения в сентябре 2020 года, которое произошло в Толкинской впадине, также был зарегистрирован инфразвук. Вот его барограмма, главный толчок, сильнейший афтершок и вторичные источники колебаний. Это развертка по скоростям и по азимутам. И вторичные источники локализуются в горном окружении. Землетрясения для каждого района есть и природная сейсмичность, и ведутся какие-нибудь горные разработки. Существует большая-большая проблема. Как отличить землетрясения и взрывы? Как видим, по форме они немного похожи, но тем не менее, если здесь мы видим, что пики идут плотно-плотно друг к другу, это поперечная волна, то здесь мы видим, что пики разрежены, и на самом деле это не поперечная волна, а поверхностная волна. Это проще посмотреть. Также это справедливо для ядерных взрывов, то есть это ядерный взрыв, это обычное землетрясение. И видим, что для взрыва более выражены продольные волны, в то время как для землетрясения поперечные. Ну и, конечно, наши длинные красивые поверхностные волны. Очень хорошо это различие видно на спектрограммах, то есть это развертка. Здесь у нас частота, здесь время, и цветом показана амплитуда колебаний. И здесь для землетрясений видим, что максимум излучения сосредоточен как раз продольная и поперечная волна. В то время как для взрывов наблюдается совершенно другая картинка. Тут если елка на боку, лежащая, просто какая-то листая колбаса, и появляются поверхностные волны, хорошо видимые на спектрограмме. Вернемся к взрывам. Ядерные испытания. Со времени открытия, собственно говоря, радиации и до запрета ядерных испытаний прошло всего 100 лет, что дает повод немного поговорить с человечеством. Ну и здесь приведена принципиальная схема Семипалатинского ядерного полигона, бывший СССР, Казахстан. Производилась масса взрывов, вот здесь показаны фотографии различных стадий взрывов. Строились жилые дома, строились метро, стояла военная техника, животные, возможно, даже люди, но про это все умалчивают. Ну, тут, собственно говоря, последствия для животных приведены и
забрасывались ядерные заряды закладывались на глубину. Ну вот, собственно, здесь вот эта вещь, это не кусок асфальта, это не битум, это так называемый харитончик. Харитончик – это поверхность, земная поверхность, которая спеклась вследствие ядерного взрыва. Ну, на счетчике Гейгера 4,6 градов. Они до сих пор радиоактивны, и вывозить их нельзя, хотя желание было. Что такое вот эта вещь? Это насыпной бункер. Здесь железная заваренная дверь, стояла аппаратура, там сидел солдат, с самолета сбрасывали ядерный заряд, солдаты сидели, фиксировали показания приборов, и через трое суток, когда уровень радиации падал, они выходили оттуда. Но вот это пример действия взрыва на укрепленную шахту, то есть можно видеть, как вывернула железную арматуру. И вот это не озеро, это была река, сбросили ядерный заряд, теперь там красивая гора и кратер, но не обманывайтесь, если взять в руки вот эту, казалось бы, горную породу, она будет мяться как пластилин. Ну и вернемся ко всему Советскому Союзу. Это распределение ядерных взрывов на всей территории Советского Союза, бывшего Советского Союза уже. И это наш регион. В нашем регионе также проводились ядерные взрывы, но было это достаточно давно, когда у нас была аналоговая регистрация. И вот это пример архивной записи, сейсмограмма ядерного взрыва. Ну, как видим, что тут можно делать, повздыхать, взять время, взять амплитуду, можно взять и оцифровать. Вот это та же самая запись, но уже оцифрованная. Из этой записи мы можем делать все, что угодно. Вот это рисование диаграммы. И опять видим красивую стандартную картину разделения волн. Вот это продольные волны, поперечные волны и вот эта милая гусеница, это как раз поверхностные волны, типичная картина для взрыва. На свете было бы скучно жить, если бы не было Северной Кореи, страны, которая не подписала ядерный договор. И с 2006 по 2017 годы на полигоне Пунгири было проведено 6 ядерных взрывов, последний, самый сильный, предположительно, имел термоядерную природу и был настолько сильный, что полигон был просто разрушен физически. Ну вот здесь приведены для сравнения, наложены друг на друга сейсмограммы 4 взрывов, видим, как они похожи по форме, отличаются только по амплитуде, здесь и спектрограммы. Ну вот здесь спектрограммы всех 6 взрывов, с каждым взрывом энергия становилась все больше и больше, и вот последний взрыв, видим, как возрос вклад поверхностных волн в общее излучение. Также сейсмические эффекты наблюдаются от таких неожиданных событий, как пролеты метеоритов. Впервые это было зарегистрировано для Тунгусского метеорита на сейсмостанции Иркутск. Здесь показана единственная сохранившаяся копия сейсмограммы Тунгусского метеорита, записанная на станции Иркутск. Если вы сейчас обратитесь в байкальский филиал и попросите эту сейсмограмму, вам ее не дадут, потому что ее кто-то украл, к сожалению. Но в статье Игоря Минахима мы можем видеть копии. Это ЕВ и МС-компоненты. Как образуются сейсмические волны от метеоритов? Ну, это 3 пути. Во-первых, при пролете формируется очень сильная ударная волна, так называемая конусмака волна, приходит к Земле и передает энергию, возникает сейсмическая волна. Метеорит взрывается, ударная волна, энергия приходит к Земле, переходит в сейсмическую энергию. Метеорит падает, сейсмическая волна. Это наблюдалось также в 2013 году, когда над нами пролетал Челябинский метеорит. Вот это траектория его пролета, это станция, на которой был уверенно зафиксирован его пролет. К сожалению, не произошло землетрясение в лесу острова Тонга, и сейсмограммы наложились друг на друга, но тем не менее кое-что можно увидеть. Вот это ударная волна от пролета метеорита. Ну вот здесь самая ближняя станция Арти, исходная запись и отфильтрованная. Но вот это, собственно говоря, памятный мемориал на острове Чебаркуль. Он мемориал имеет форму самого озера. Это траектория пролета метеорита с координатами. Это значок полыни, который образовал метеорит при падении. Это, собственно, она смотрит, вот эта дыра, как раз на место падения метеорита. Это муляж метеорита, его украли через 40 минут после открытия, собственно говоря, этого памятника. Это кусок метеорита, поднятый со дна. Он сейчас в Челябинском музее, а это кусок метеорита, который в нашем музее, который был успешно привезен из Челябинска. Сели оползня Павлова линии, что не проходит бесследно. Здесь перед вами сейсмограмма как раз оползня, записанного на расстоянии, если мне не изменяет память, порядка 3 километров. То есть тоже можно, простите, построить спектр
То есть с фан-диаграммы построить спектр, оценить общую энергию и провести полный анализ. Что было сделано в 2014 году для Аршанского селя. То есть поселок Аршан, река Кынгарда, сошел сель, селевые потоки сошли с Дальцов, и поток прошел по реке Кынгарда. И тут нам очень повезло, потому что сейсмостанция Аршан стоит всего в нескольких сотнях метров от русла реки. Ну вот фотографию все, наверное, видели последствия потока. А вот это сейсмограммы селя, которые были записаны. Но, к сожалению, не весь сель, потому что сель провели в линию электропередачи, станция осталась без энергии, но какие-то кусочки удалось записать и проанализировать. Также сейсмограммы записывают животных. Близ плиты, границы плиты Хуан-де-Фука, это около побережья Южной Америки, была расставлена очень плотная сеть тонных сейсмометров. И сейсмометры записали вот такие необычные колебания. При анализе, анализировали, сопоставляли, оказалось, что эти необычные колебания на самом деле это песни синих китов. И удалось проследить даже траекторию движения китов возле сейсмостанции, причем разным цветом показаны траектории движения разных китов, потому что каждый кит поет в своей тональности, у каждого кита своя индивидуальная китограмма. Ученые не были бы учеными, если бы это не использовали, и по этим китограммам, принципиальная схема, они построили разрез осадочного чехла в этой области. Более экзотичные. Покидаем нашу планету, перенесемся на Луну. Миссия Аполлон-16, в ее рамках были расставлены сейсмометры на Луне, которые зарегистрировали так называемые лунотрясения, то есть землетрясения на Луне. И если мы сравним их с записями землетрясений, которые я показывала раньше, то видно, что они более длинные, более плавно затухают, более вытянутой подой. То есть вот эта хвостовая часть – это пода сейсмограмма. Также в 2016 году миссия НАСА на Марсе также расставила сейсмометры, я вам потом позже покажу марсотрясения. Ну и поскольку я позже покажу еще кое-что, я напомню про землетрясение Тохоку. Землетрясение Тохоку 11 марта 2011 года, сильное разрушительное землетрясение, были собраны записи сейсмических волн по всем станциям и построены модели распространения поверхностных волн. Распространяется от очага поверхностные волны и ведут обратно. То же самое было сделано для объемных волн, и сейчас вы сами увидите разницу между излучением объемных и поверхностных волн. Если поверхностные волны покрывали весь шар и бежали, то для объемных волн можно видеть внутренние границы. А вот это как раз сейсмометр на Марсе. Марсианский ветер. Марсотрясение. Сейчас будет опять ветер. Работает прибор. По записям этих землетрясений удалось исследовать внутреннее строение Марса. Следующий, пожалуйста. Это Гренландия, ледник с непроизносимым названием. Смотрим сюда. Язык ледника начинает двигаться и побежала сейсмограмма. Как видите, скрыть ничего не удастся. Спасибо за внимание.